Добрый день. Сегодня я хотел бы рассказать, как можно строить длинный флоу в Телеграме для различных процессов, когда шагов очень много, работы с пользователем, прием данных, вывод различных меню. В прошлом нашем проекте Medicine Service у нас был уже Telegram-бот, но там вся проблема заключалась в том, что у нас обработка всех шагов по работе с пользователем хранилась в одном классе. Все было здесь, в основном классе чат-бота. Ну, в прошлом проекте это еще было, удобно. Можно было себе позволить такое количество шагов реализовать здесь, в одном классе, все. Но в дальнейшем мы начали подумывать, как разделить эти флоу на отдельные классы, чтобы каждый класс отвечал за свой флоу в Telegram. Вот я тут на примере нашего процесса хочу показать, как это выглядит, этот флоу. Вот мы решили, например, один флоу такой большой, работа с категориями, то есть изменения, это все через Telegram идет. Пользователь может добавить новую категорию, изменить данные уже существующие, показать удаленные категории, показать все категории. В общем, это целый процесс, диалог работы с пользователями. Например, вот это все можно вынести в отдельный класс. Работу с товарами в Flow можно вынести тоже в отдельный класс. Там, работу с продуктом в отдельно. То есть так будет удобно, у нас каждый класс будет отвечать за свой Flow. Получается, как у нас устроен Telegram-бот? У нас все сообщения от пользователя, то ли нажатие кнопок, то ли просто сообщения, которые пользователи отправляют в бот, в систему, принимаются сюда в одну переменную. Все сообщения. Дальше они разделяются на обычные сообщения, запускается обработчик обычного текста, который передал пользователь, либо команды через слэш. Это тоже передается в виде текста. Либо обработчик callback функций. Когда человек нажимает на кнопку, передается в бот, в эту переменную update callback функции. Такие специальные функции с определенным названием, привязанным к кнопке, их тоже надо обрабатывать. То есть основных сообщений у нас два типа. Просто текст и callback, ответ. Есть еще там вшитые в этот класс Телеграма, там очень много разных еще возможных ответов, но они крайне редко используются. Такие как, например, получение геопозиции. В прошлый раз мы тоже это видели. У нас было уже реализовано на самом деле механизм обработки этих сообщений, но я предлагаю вынести под каждый флоу сделать отдельный класс. Здесь будет те же самые обработчики сообщений callback и обработчики текста. Вот тут два разных метода: обработчик текста, обработчик callback. Они же в свою очередь будут из основного, чтобы не загрязнять здесь код, не загромождать теми другими кейсами, которые нужны именно для этого флоу, мы просто дополнительно здесь реализованы какие-то основные с главного меню кнопки, а дальше мы вызываем соответствующий класс и соответствующий метод в этом классе для проверки ответов именно по этому callback. Если у нас будет другой флоу, у нас будет класс там product flow, мы здесь тоже для обработки напишем вызов соответствующего метода в этом классе, который будет соответствовать flow. То есть, по сути, мы часть кейса переносим туда и на него ссылаемся, вызываем его в отдельном классе. То же самое с текстом происходит. Вот incoming message у нас, приходит текст, мы извлекаем его и точно так же передаем вместе с чат ID пользователя и текст, который пришел на обработку уже во flow, другой класс для обработки именно этого flow. Здесь, опять же, если у нас будет, допустим, еще один flow, там, продуктов, мы сюда добавим вот так одной строкой просто flow продукт. Тут при таком подходе, раньше у нас было реализовано другой метод обращения с этим flow. У нас вызывался, насколько я помню, Виктор писал этот метод, у нас, получается, он ссылался, там были сложности по вызову вывода сообщений пользователю назад. Он ссылался сначала на обработчик потом ссылался на bot utils, утильный класс, который формировал ответы. Ответы попадали назад в обработчик.
а потом назад попадали в чат-бот, чтобы только их вывести пользователю. Такой, по мне, так оказался сложный процесс. В данном варианте, то, что я предлагаю, я создал новый класс, но получается, мне надо этот класс, в этот класс пришлось имплементировать класс чат-бота, потому что я к нему буду обращаться. И также в чат-боте мне нужно было, поскольку я буду ссылаться на методы другого класса, мне в этот чат-бот нужно было имплементировать класс категории. С категории я имплементировал чат-бот для того, чтобы потом вызывать уже написанные здесь методы для сообщений, для отправки сообщений пользователю, чтобы не выносить их в отдельный класс. Они здесь на примере есть, уже в классе самого чат-бота. И получается такая ситуация, что такое некоторое зацикливание. У нас чат-бот, мы имплементим в него один класс, а из этого класса мы имплементим чат-бот. То есть классы ссылаются друг на друга. Для того, чтобы мне обращаться к методам этого класса, нам надо имплементировать их. И получается у нас зацикливание. Этот обращается сюда, этот сюда. И какая возникла проблема? Все бы ничего, но в контексте спринга, в разрезе спринга, то есть спринг не может эту цикличность обработать. Получается ситуация, когда спринг при запуске, он делает из всех классов, помеченной соответствующей аннотацией, бины. И получается, делает этот спринг, как написано в инструкции к спрингу в мануале, практически одновременно. Он пытается создать два бина из этих двух классов. И у спринга встает вопрос, а какой бин считать основным? Кто из них первый, а кто второй? И для него нет абсолютно никакой разницы между этими бинами. Эти классы, между этими классами, они для него абсолютно равны. И он пытается параллельно сделать с собой бинов. Сначала сделать, при попытке сделать бина, он автоварит другой сюда класс, а из этого первый. Получается, он зацикливается, он не понимает, какой же из них главный класс, какой первый делать бин, из какого класса, из какого потом. Есть такая хитрая аннотация, называется lazy. Эта аннотация говорит спрингу, что помеченные ею имплементы другого бина, то есть второй бин создавать не сразу при запуске спринга, при первом сканировании, а только при обращении к этому классу. Например, только бин будет создаваться только в том месте, откуда я буду обращаться к классу, например, к категории Flow. Категория Flow сервис. Получается, если мы здесь в категории Flow пометим этой аннотацией lazy, наш класс чат-бот, он будет загружаться уже во вторую очередь. То есть первым загрузится основной класс чат-бот, с него сделает Spring Bin, поместить себя в контекст. А потом уже при обращении к другому классу в этот момент уже Spring создаст другой бин. Таким образом решается проблема зацикливания. И ошибки уже не возникают. В данном случае я могу из одного класса вызывать методы второго, из второго методы первого. То есть проблему мы решили с зацикливанием. У нас, получается, теперь все работает. Два класса могут использовать методы друг друга. Дальше, как я уже сказал, мы обработку каждого флоу выносим в отдельный класс и уже переходим туда к обработчику, в этот класс. Получается, здесь продолжение, по сути, того, что было написано в чат-бот, но эти все уже обработчики этих событий, они относятся именно к этому флоу работы с категориями. Здесь только обработчики всего, что касается категорий. Опять же, мы принимаем сюда два типа событий, они разделены. Отдельно обрабатываются колбеки от нажатия кнопок, отдельно обрабатываются ответы текстовые от пользователя. Но тут второй есть нюанс, что я решил сделать. Я захотел унифицировать работу этого флоу, чтобы не разделять, допустим, вызов отдельно, вызов меню, писать отдельные кейсы, switch-кейс для меню, отдельно switch-кейсы для сообщений, отдельно switch-кейсы для приема сообщений и так дальше, для вывода картинок. Я решил, что у нас на каждом шаге этого флоу мы можем отправлять
такой тип сообщений, который нам нужен. Мы из одного и того же switch-кейса можем отправить пользователю и меню, и сообщение просто, и принять от него данные. Соответственно, на каком шаге этого флоу он находится. И, в общем-то, дальше можно продолжать любые типы сообщений описывать, которые нам нужны для этого флоу. И что очень примечательно, мы, опять же, в любом месте флоу мы можем перейти на тот предыдущий шаг его, на который нам нужен. То есть, если пользователь ввел какие-то данные, мы можем откатиться на шаг назад и вызвать то меню или, опять же, тот запрос, который нам нужен в этом флоу, независимо, где он находится, или спереди до этого находился, или будет сзади находиться. То есть мы обработали, приняли ответ от пользователя и, соответственно, перешли на нужный шаг этого флоу. Здесь из хендлера именно нажатие callback'ов, кнопок, при нажатии кнопки образуются callback функции и их обрабатываются. Но я здесь тоже решил отдельно не обрабатывать каждую callback функцию, в этом кейсе отдельно писать обработчик, а просто решил переходить на шаг уже описанного этого флоу в одном всем switch-кейсе. То есть у нас получается этот кейс не только, switch-кейс не только для обработки сообщений текстовых, а это получается универсальный, он и для обработки кнопок одновременно. Обработчики кнопок просто выставляют шаг, на какой шаг флоу нам перейти надо, где эта кнопка должна обрабатываться, и вызываем метод обработки. Передаем, соответственно, чат ID пользователя, который прислал это сообщение или нажал кнопку. Но поскольку метод универсальный, здесь можно передать и текст сообщения, и просто нажатие кнопки. Когда нажимаются кнопки, у нас просто параметр текст сообщения просто равен пустой строке. Мы его не используем. Здесь я вот хочу проговорить, как этот флоу устроен, и потом мы посмотрим в Телеграме, как это все происходит вживую. Давайте я, наверное, сейчас запущу все-таки сразу, чтобы было видно. Покажу, как бот наш будет работать в начале, чтобы было понятно. Вот у нас при старте, команде старт у нас такая красивая заставка. И дальше мы переходим уже работы с ботом через команду меню. Это пока в демо-режиме, здесь не все кнопки реализованы. Хочу показать сейчас работу просто с категорией, с одним флоу, работу с категориями. Я нажимаю эту кнопку категории, и мы попадаем уже в другое меню. Вот смотрите, когда я нажал эту кнопку категории, я перехожу в обработку этого флоу. То есть из чат-бота система попадает на обработчики в классе категории. Вызывается этот метод, устанавливается на первый шаг. Последовательность 8 шаги этого флоу устанавливается на единичку. И, соответственно, когда вызывается этот метод, у нас первый шаг флоу, и у нас выводится меню, которое мы видели. Вот это меню выводится на первом шаге флоу. Дальше я устанавливаю шаг опять на 0. Нулевой шаг – это то, что не должно выводиться ничего. То есть при этом шаге, если сюда обращение придет, то есть пользователю ничего не выдастся. Это как бы нулевой шаг, заглушка, чтобы если пользователь вводит что-то другое, не соответствующее флоу, то есть на самом деле бот не реагировал, ничего не выводил. Получается, за вторым шагом, когда я, например, нажимаю кнопку Add категории, у меня уже происходит событие Add категории, он попадает в этот обработчик кнопок Add Main категории. Вот этот обработчик, эта кнопка привязана к Main категории. То есть у нас происходит установка шага flow на двойку, уже второй шаг, и вызывается принудительно метод для обработки этого шага. На втором шаге мы видим, что у нас происходит вывод сообщений, и дальше переход на третий шаг, в котором мы должны после приема сообщений, которые я введу и отправлю боту, он попадет уже в следующий раз, когда он зайдет в этот метод, в обработчик, он попадет на шаг 3, который мы установили, текущий. В этом текущем шаге мы видим, что у нас через сервис категории сервис у нас записывается в базу данных имя новой категории. И дальше, соответственно, выдается в чат-бот, что категория создана. Происходит, опять же, переход на начальное меню, на первый шаг, и вызывается принудительно при этом первый шаг.
То есть мы можем практически полностью манипулировать ответом и работой с пользователем. Мы в любой момент можем отправить ему сообщение, перейти на любой шаг из флоу. Ну, что угодно практически сделать так, как нам это нужно. И это все будет записано в этой последовательности. Вот, например, 4-й шаг у нас добавляет дочернюю категорию, parent категорию. Он переходит на 5-й шаг, здесь мы вводим имя категории, потом переходим на 6-й шаг, запись этой категории и возвращение в меню назад. То есть вот у нас описан этот флоу, и этот перечень кейсов можно продолжать сколь угодно долго, сколько нам нужно для работы с пользователем, чтобы он реализовал весь функционал необходимый. Это все записано, повторяю, в одном классе, который содержит только методы для обработки данного флоу. Вот я ввожу имя новой категории, добавляю, отправляю боту ответ свой. Он должен записать его в базу данных. Вот он напишет, категория была создана и перешел на меню согласно тому, что записано у него в кейсах здесь. Он перешел на начальное меню. Также можно реализовать любую другую кнопку, которая будет переводить тоже пользователя на любое меню, на любой элемент меню, вперед, назад, на начало. Получается, данная кнопка нас переводит назад на основное меню, и я сейчас возвращаюсь опять в этот флоу категории и хочу показать, где добавилось мое новое название категории. Вот, привет, и добавился в конец уже списка. Это у нас новая категория. Здесь пока еще не успел реализовать дальше процесс всей работы. Тут будет изменение категории, пока все категории реализован, добавление категории реализовано, и еще удаление показ удаленных не реализован. При добавлении категории, кстати, вызывается тоже меню дополнительно, которое спрашивает, это основная категория будет или дополнительных. Это второй был нюанс при реализации флоу в отдельном классе.